Привет! Сегодня у меня процесс полный-полный, от начала и до конца. Для тех, кто впервые на моем канале, меня зовут Юлия Сайфан, я художница. Наливайте себе кофеек или чаек, берите кисти, можно акварель, можно гуашь, маленький формат, и начинаем. У меня скетчбук с тонкими листами, это не акварельная бумага, она для графики. Поэтому разливать воду я не стану. Расскажу основные моменты. Сегодня в основном речь будет о этих красках. И как обычно буду рассказывать о том, что происходит у меня в листе. Ну а потом под музыку можно будет досмотреть до конца. Сегодня я пишу на железной коробке. Она из-под Color 2. Сверху у меня коробочка, емкость, в которой были конфеты. Я туда наливаю краску. Краска, которой я пользуюсь в этой работе, идентична гуаши. Это постерная краска никель. Я предпочитаю ее использовать в полупрозрачном виде, она прекрасно разливается. В листе я определила, что у меня будет весь фон и передний план теплый, фигура будет холодной. Для этого я сразу позаботилась о желтом фоне и сверху буду накладывать полупрозрачно цвета. Это будет девушка, которая сидит под деревом и кушает фрукты. Какие фрукты, не знаю, может быть персики, может быть яблоки, что-то будет оранжевое. Сама фигура будет холодная, поэтому оставляю этот силуэт нетронутым. Вернусь к моим краскам. Это не те краски, не в точности те, которые в банках были. Я делала замесы для своего удобства. Например, я не использую никогда открытый красный. Я его сделала коричневым, замешала холодный красный кармин с черным и положила, соответственно, в ячейку. То же самое я сделала с зеленым. Ну и разбеленные. Я часто пользую разбеленные цвета. У меня в работе всегда есть серый. Небесная голубая – это белила и ультрамарин. И часто использую бирюзовый, поэтому намешала его тоже. Веридоновая с белилами. Краски совсем не легкие в смешивании. Я с такими вещами просто даже уже не сталкивалась, насколько обленилась. И у меня готовые какие-то цвета в баночках. Уже я даже забыла, как смешивать. Пыталась разобраться, почему краски в смесях дают грязь. Тщательно искала в интернете правдоподобную информацию о пигментах, которые в составе красок. Это отчасти решило мою проблему, потому что краски двупигментные, смешиваются они часто грязью, нужно понимать, что делаешь с ними. Для того, чтобы разобраться, я сделала таблицу смешивания цветов. Сначала я считала, что обойдусь вообще без черного цвета, как я делаю обычно в живописи. У меня достаточно плотные, темные цвета, такие как там коричневые, зеленые, синие. Здесь же все очень светлое. Поэтому это первый набор красок, которых я не обхожусь без черного цвета. В общем-то, задний план уже состоялся. Я его оставляю таким. И потихоньку буду уже переходить к прописке фигуры. Мне недостаточно по тону и цвету этого оранжевого. Для этого я беру с другой палитры. У меня там есть вермиллион. Он более красный. Или по-русски киноварь. К сожалению, а может быть наоборот, к всеобщей радости нет ни одного цвета, который бы назывался как-то стандартно.
Обычно у одного цвета есть несколько названий, потому что придумывали, изобретали, находили эти пигменты в разных странах. Такой цвет кожи меня вполне устраивает. Далее я буду прорисовывать карандашами, писать ее тунику, белое одеяние, которое будет холодным, синим, серым. Для того, чтобы переходить от прописки к проработке карандашами, я буду использовать фен. Он у меня всегда под рукой, когда я пишу красками. В моем телеграм-канале я задала вопрос, в каком виде лучше публиковать процесс. Мне ответили, что лучше не перекручивать, не вырезать куски, а оставить ровно так, как есть. Все, что я отредактировала, это где я долго сушу феном и где я долго ищу кисти, это я вырезала. На фоне будет приятная музыка до конца видео. Наслаждайтесь процессом. Не забудьте поставить лайк, подписаться и оставить комментарий для продвижения моего канала.
Thank you.